Харьков город, неотъемлемая часть Украины. И я им это объяснил вслух, что никаких референдумов, ни на какие сепаратистские темы в Харькове, вот конкретно то, что связано с Харьковским городским советом, не будет. Следующее. Я пообещал значит, представителям митингующим, чтобы для них были созданы условия с точки зрения выражения своих э, как бы, э, позиций. Если они конструктивные, у нас будет конструктивная работа. Если они не будут конструктивными, значит, пусть они отвечают за свои поступки. Возможно, проведение местного референдума, на который э, предлагают вынести вопрос о федеративном устройстве государственного лицерус. Нет, я считаю, что это не имеет сегодня никакого законного основания. Я объясню почему. Потому что один из представителей митингующих предлагает провести консультативный опрос. На что я предложил, давайте я даже готов выделить средства свои личные, да, чтобы было проведено социологическое да, работа. То есть пускай социологи, которых наймут эти представители, проведут социологию и увидят, чем сегодня занимаются в рабочее время харьковчане, а те, кто работает, какая у них позиция. Я считаю, что они должны освободить здание, потому что я всегда выступал с любой позиции, чтобы те административные здания, которые занимаются жизнеобеспечением и функциональной деятельностью по жизнедеятельности региона и города, могли работать в штатном режиме. Поэтому если эти люди говорят, что они харьковчане, и они любят Харьков, Харьковскую область, они должны понять, что они должны освободить это здание. Тем более, в начале дня, в процессе переговоров, они выставили условия, что пусть правоохранители выйдут из здания, и они также покинут здание. На сегодняшний день я знаю следующее, что правоохранители пошли на такой шаг, они вывели часть людей из здания а митингующие этого не сделали. Поэтому я думаю, что это связано еще с тем, что у каждого митингующего свое мнение. Последнее, что хочу сказать, я им пообещал, что мы обеспечим им нормальные условия для того, чтобы они могли проводить свои митинги возле памятника Ленина.